Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля. Мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков и гостей на своем канале. Также своих постоянных зрителей, подписчиков, подписчиц, мастеров, мастериц. Спасибо за ваши комментарии, за вашу поддержку. Я сегодня к вам с ниточками, с которыми мы уже работали, и с новым узорчиком. Напоминаю, что вы берете ниточки любые, какие у вас есть. Узорчики все универсальные. Пробуйте, вяжите из любых ниточек. Один и тот же узор с разными ниточками смотрится по-разному. Я, в свою очередь, буду рассказывать о ниточках, с которыми работаю сегодня я. Итак, смотрите. Называются они Визель, Рейнбоу, Ангора. Сразу же цвет назову, смотрите, 02. Это вот такое интересное секционное окрашивание. Тут есть светло-бежевый, до темно-бежевого, коричневого и темно-коричневого. И обратно переходит в обратном направлении цвет. Итак, моточек 100 грамм 550 метров. По составу это 15% мохера, 10% альпаки, 15% мериносовая шерсть и 60% акрил. Идем дальше. Нам советует производитель. Смотрите, крючок спицы пишут, берите 5-6 миллиметров. Но дело в том, что я данную пряжу уже вязала, да? И вязала я крючком номер 3. В принципе, меня все устраивает. Так? Я буду сегодня точно так же вязать крючком номер 3. Вы, в свою очередь, берете свою пряжу. Точно так же изучаете всю аннотацию. Какой вам советуют крючок взять производители, смотрите, чтобы у вас все получилось. Ну что, свяжем? Итак, раппорт сегодняшнего узорчика равняется 6 петелек. Давайте я наберу 5 раппортов. Это получается 30 воздушных петелек. И еще 2 воздушные петельки, чтобы узорчик красиво ровно закончился. Вы, в свою очередь, набираете, сколько вам будет удобно. Итак, смотрите. В начале петелька фиксации. При наборе петелек мы эту петельку не считаем. А теперь я набираю 32 воздушные петельки. Поехали. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 и 32. Вот мой будущий образец. Теперь смотрите, как во многих узорчиках, особенно новичкам, рекомендую сделать вспомогательный ряд. Нам по узорчику нужно будет пропускать воздушные петельки, чтобы новички не ошиблись. Мы сделаем столбики, а в столбиках они точно не ошибутся, да? Итак, 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Отсчитываем от крючка пятую петельку. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. В пятую петельку нырнули, вытянули ниточку и провязали по 2 петельки. 2, 2. Столбик с накидом. Накид. В следующую петельку точно так же ныряем, вытягиваем ниточку, провязываем по 2 петельки, столбик с накидом. И вот так вот мы с вами делаем в каждую петельку нашей цепочки. Провязываем столбики с накидом, сами себя контролируем. Количество столбиков у вас должно получиться ровно столько, сколько вы набрали петелек в цепочку. То есть в моем случае я набрала 32 петельки, значит у меня должно получиться 32 столбика. Не забываем, что первые 3 петельки подъема считаем за столбик. Это имитация столбика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 столбиков я уже провязала. Теперь давайте самостоятельно до конца ряда. Угу. А в конце ряда я вас встречу. Договорились? Давайте, несложно. У вас получится, я уверена. Так, смотрите, вот мы провязали наши столбики, все ровненько, аккуратненько. Теперь смотрите, приступаем к узорчику. Для начала мы делаем 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. Смотрите, делаем накид, пропускаем один столбик и в следующий столбик нырнули, провязали столбик с накидом. Воздушная петелька. Вернулись сюда же и провязали еще один столбик с накидом, и у нас получается вот такая вот рогаточка. Угу. Далее накид. Пропускаем здесь 2 столбика. 1, 2. В третий столбик нырнули и провязываем столбик с накидом 1. И сюда же опять столбик с накидом 2. А теперь будьте внимательны. Делаем накид. И вот вокруг наших столбиков вот так вот возвращаемся, да, вот в эту арочку, в дырочку. Вокруг столбиков танцуем, вытягиваем ниточку, подтянули хорошенько ее, держим на крючке. 1. Накид. Точно так же опять. Кружимся вокруг 2 столбиков. 2. Подтянули ниточку. Накид. Точно так же. 3.
накид 4, накид 5. И когда вот так вот 5 раз сделали, все вместе провязали и обязательно зафиксировали. И у нас получается вот такой вот интересный пышный столбик. Дальше смотрите. Пропускаем 2 столбика. Раз, два. В третий столбик ныряем и провязываем точно такую же рогатку, которую мы провязывали. Столбик с накидом раз, воздушная петелька и сюда же столбик с накидом 2. Угу. Вот рогаточка точно такая же, как вот наша первая рогатка. Дальше смотрите, накид. Пропускаем 2 столбика. Раз, два. В третий столбик нырнули, провязали столбик с накидом раз. Накид сюда же сразу же столбик с накидом 2. А теперь будем точно так же около столбиков танцевать, формируя вот такой пышный столбик. Еще раз, смотрите, накид. Вокруг наших 2 столбиков кружимся, вытягиваем ниточку, подтягиваем ее хорошенько. Раз. Накид. Точно так же сделали. 2. Накид. Точно так же. 3. Накид. Точно так же. 4. Накид. Точно так же. 5. Все вместе провязали и зафиксировали. Вот еще один такой интересный пышный столбик. Дальше будет опять рогатка. 2 столбика пропускаем и в третий столбик провязываем рогатку. Поняли, да? И так вот вы шагаете до конца ряда, чередуете пышные столбики с рогатками, да? Рогатка, пышный столбик, рогатка, пышный столбик, рогатка, пышный столбик, рогатка, пышный столбик и до конца вашего образца. До конца ряда самостоятельно, а в конце ряда я вас встречу. Договорились? Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот мы провязали наши рогаточки, пышные столбики практически до конца. Как мы заканчиваем наш ряд? Вот наш пышный столбик, и мы заканчиваем, как и начинали, пропускаем только лишь всего один столбик. И вот в 3 петельки подъема, в третью петельку нырнули и провязали просто один столбик с накидом. Все, наш ряд закончен. Далее 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. Теперь смотрите внимательно. Накид. Помните, у нас здесь мы провязывали 2 столбика, да? Раз, два. Так вот, за самый центральный, который, да? Дальше, получается, столбик идет наш пышный. Так вот, за центральный столбик, получается, мы за верхушечку беремся, вытягиваем ниточку и провязываем столбик с накидом. Раз. Воздушная петелька. Возвращаемся сюда же, к этому столбику, и провязываем еще один столбик с накидом 2. И у нас по итогу получается вот такая вот рогатка. Далее, смотрите, накид. У нас идет рогаточка. Мы прям в саму рогатку, в арочку ныряем и провязываем такую же рогатку. Столбик с накидом раз, воздушная петелька и сюда же столбик с накидом 2. Угу. Дальше точно так же. Опять у нас идет пышный столбик, 2 обычных столбика. Самый центральный столбик беремся за верхушку и точно так же провязываем, получается, столбик с накидом раз, воздушная петелька и сюда же столбик с накидом 2. Все. И у нас получается весь ряд вот такой вот, состоящий из одних рогаточек. Понятно? То есть и здесь рогатка, и здесь рогатка, и здесь рогатка, и здесь рогатка, и так далее. Шагаем до конца ряда. Совсем несложный ряд. Давайте самостоятельно, а в конце ряда я вас встречу. Договорились? Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот наш ряд с рогаточками готов. Все очень просто, ровненько, аккуратненько, как мы заканчиваем ряд. После последней рогаточки мы делаем накид. И помните, у нас здесь были 3 петельки подъема. Так вот, в третью петельку ныряем, вытягиваем ниточку и провязываем просто обычный столбик с накидом. Все, наш ряд закончен. Далее опять 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. Теперь смотрите, накид. Мы ныряем вот в эту рогаточку и провязываем 2 столбика с накидом. Раз столбик с накидом. И сюда же 2 столбик с накидом. А теперь будем танцевать около этих столбиков, формируя вот точно такой же пышный столбик. Итак, повторяем накид. Возвращаемся, получается, вот в эту арочку. Вокруг 2 столбиков вытягиваем ниточку. Раз, подтягиваем хорошенько. Накид. Сюда же 2. Накид. Сюда же 3. Накид. Сюда же 4. И сюда же 5. Все вместе провязали и обязательно зафиксировали. Вот наш пышный столбик. В следующую рогаточку, смотрите, мы будем провязывать просто обычную рогатку. Столбик с накидом раз,
воздушная петелька и сюда же столбик с накидом 2. Угу. Следующая получается рогаточка. Провязываем пышный столбик. 2 столбика с накидом. Раз, два. И точно так же вокруг этих столбиков танцуем. Накид. Оп. Раз. Накид. 2. Накид. 3. Накид. 4. Накид. 5. Все вместе провязали, зафиксировали и опять в рогаточку рогаточка. То есть, если вы внимательно посмотрите, то вы поймете, что мы точь-в-точь, да, повторяем самый первый ряд. Видите? Единственное, что у нас будут те же самые элементы рогатка и шишечка располагаться в шахматном порядке. Вначале шишечка, рогатка. Поняли, да? То есть повторяем первый ряд точно так же, просто мы его сместили. Угу. Давайте самостоятельно до конца ряда. Посмотрим, что в итоге получится. В конце ряда я вас встречу. Договорились? Давайте. Так, смотрите, вот мы провязали практически до конца ряда. Вот такие шишечки, рогаточки получаются, как мы заканчиваем ряд. Вот наша последняя рогатка. Так, накид. Помните, 3 петельки подъема делали? Так вот, в третью петельку мы нырнули и провязали обычный столбик с накидом. Все, один. Ряд наш закончен. Далее опять 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. И помним, да, что следующий ряд у нас будет полностью состоять из рогаточек. То есть мы в рогаточку делаем рогаточку, столбик с накидом раз, воздушная петелька и сюда же столбик с накидом 2. То есть вот первая рогатка готова. Далее вспоминаем. Вот получается у нас идет пышный столбик и здесь верхушки 2 столбиков. Угу. Так вот мы, получается, беремся за наш центральный столбик с накидом и провязываем в него точно такую же рогаточку. Столбик с накидом раз, воздушная петелька и сюда же столбик с накидом 2. Угу. Вторая наша рогатка. И так далее шагаем. Следующая рогатка опять будет рогатка. Поняли, да? То есть этот ряд вообще не сложный, то есть он состоит полностью весь из рогаток. Точно так же, как и второй ряд. Все, давайте самостоятельно до конца ряда, и в конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите, вот мы провязали наш ряд с рогаточками, все ровненько, аккуратненько. Опять делаем 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. И теперь мы будем с вами провязывать точь-в-точь, как самый первый ряд. То есть вначале у нас будет идти рогаточка в рогаточку. Столбик с накидом раз, воздушная петелька и сюда же столбик с накидом 2. Так. А в следующую рогатку, видите, да, вот опять в шахматном порядке будет располагаться наш пышный столбик. Столбик с накидом раз, столбик с накидом 2. И вокруг этих столбиков танцуем. Раз, два, три, 4, 5. Я делаю 5 накидов и 5 петелек. Вы можете делать больше, можете делать меньше. Чем больше вы сделаете накидов, да, чем больше петелек сделаете, тем более эффектно будет смотреться наш пышный столбик. Ну и пряжа скушает больше. Так что смотрите, выбирайте, как вам будет лучше, удобнее. И зафиксировали. Понятно, да? И опять следующую рогаточку провязываем просто рогатку. Столбик с накидом раз, воздушная петелька и сюда же столбик с накидом 2. Все, вот и весь наш узорчик. Получается, сам по себе он состоит из 2 рядов. В одном ряду вы делаете рогатки и пышные столбики, во втором ряду вы возвращаетесь одними рогатками. Следующий, третий ряд вы повторяете первый, просто в шахматном порядке. Понятно? То есть точно такие же пышные столбики и рогатки. И обратно опять возвращайтесь одними рогатками. Из 5-го ряда повторяете первый. Вообще ничего сложного, да? Схемку не прилагаю, потому что узорчик наполовину придуманный. Вот, надеюсь, вам, в принципе, все понятно, все доступно. Давайте увеличим наш образец и посмотрим, что в итоге получится. Но уже видно, что очень интересно, да? Давайте, а я посмотрю, поменяется ли у меня, успеет ли поменяться цвет ниточки. Все, встречаемся через несколько рядочков. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Вот такая получается объемная, интересная, легкая воздушная красота. Я считаю, что это будет у меня лицевая сторона. Тут шишечки более выпуклые. А это получается изнаночная сторона. Видите, более все гладенькое. Шишечки не так выступают. Хотя какая сторона вам понравится, такая лицевая будет. Правильно ж? Вы же дизайнеры, вы так видите. Смотрите, чуть-чуть совсем начался меняться цвет, да?
светло-светло такой бежевый, потом переходит чуть-чуть в коричневый. Не дождалась я, так скажем, полного перехода на коричневый, но, значит, останется на следующий узорчик. Угу. Вот. Но в любом случае мы знаем, что в данных ниточках переходы происходят очень медленно, очень красиво, очень плавно, от этого более эффектно. Если вы возьмете данный узорчик за основу для палантина, если эти ниточки будут вообще шикарно. Опять же, берите для основы кофточек, кардиганчиков, жилеток, почему бы и нет. Ну и что как бы, да, вот такого дырчатого, зато будет воздушно, нежно, декоративно и так далее, и так далее. Возможно, это будут летние маечки, топики, будут дышать, да, видите? Возможно, это у вас будет, как скажем, ну, комбинированная, может быть, юбочка, да, почему бы и нет, вставить такой узорчик, летнюю юбочку. Как вам? Подбрасывайте идейки, что можно связать. Я знаю, что данный узорчик не вязали, потому что я уже говорила, что я его наполовину придумала. Значит, это будет такой эксклюзивчик. Пробуйте, вяжите из любых ниточек и подбрасывайте идейки, что можно связать в комментариях. Угу. Давайте замерим красоту. Я сегодня набирала 32 воздушные петельки. Вот, допустим, моя пряжа, мой крючок, моя плотность вязания. У меня это получается, ну вот, 14,5 сантиметров, да? А тут получается у нас сам по себе узорчик 2 ряда, то есть 2, 4, 6, 8, 10, 12. Смотрите, ровненько заканчивается. Набирали столбиками с накидом и закончила столбиками с накидом. Ничего сложного. Так, сколько это у нас получается в высоту? Смотрите, 12,5 сантиметров. Здорово? Здорово. Узорчик, смотрите, в моем случае из моих ниточек вот так вот тянется. Вот так вот он тянется. Красота. Красота. Надеюсь, вам сегодняшнее видео понравилось. Не забывайте ставить лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, чтобы новинки не пропустить. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях. Сохраняйте себе в плейлисты. Вяжите с удовольствием. Всем ровных петелек. Пока-пока.